Чи знайома вам особо с анкетными данными на имя Сердюк Олег? Да. Созванивался с ним. Созванивались с ним по мобильному телефону? Да. Со своего личного мобильного телефона да. звонили. Че просил вас среди колег про будь-який послуги? Ну, просил прислать медикаменты. Только медикаменты или какие-то еще вещи? Ну сначала вы просил медикаменты, потом попросил и другую гуманитарную помощь. В, куда именно, ну в какой населенный пункт, если вы помните, вы делали отправку этой гуманитарной помощи и на чье имя? В Кромоторскую, на Олега Слюк. Где на данный момент находится Сердюк Олег? Вам Ну Насколько мне известно, он последний раз сказал, что в России. Это последний раз, когда вы с ним общались? Да. По телефону или да. в... По телефону. По телефону, когда последний раз вы с ним общались, он вам сказал, что он в России. Да. А почему поехал, сказал? Ну, ну цель. Он, он не говорил, по-моему, почему... А, почему поехал, он не говорил, но я предполагаю, что Краматорск был оставлен, отличался. И в связи с этим он уехал? Ну да.